Сегодня мы собрались почтить память двух героев. Украинца Сергея Уврашко и грузина Александра Гедулашвили. Которые отдали свою драгоценную жизнь за свободу и независимость и за европейский выбор Украины и Грузии. Мы, грузины и украинцы, свободолюбивые люди, и нет в мире силы, которая может у нас отнять свободу. И еще, я уверен в том, что обязательно добро победит зло. Вечная память героям. Слава Грузии! Слава Украине! Слава! Мы координировали все наши действия с нашим другом Сергеем. Он был очень дорог для нас. Он был одним из, <свот> одних из жемчужин украинской армии. И я считал по его боевым духом украинской армии. Насчет Алексея, он недавно уже был подразделение Айдара, он помогал ему. Делал все возможное, чтобы Украина на этом этапе выиграла войну. Я хочу попрощаться с нашими друзьями, и я хочу сказать украинскому народу, что мы остаемся с вами, грузин сюда приедут еще больше, и мы не оставим Украину до полной победы, будем вместе с вами. Благодарю всіх. Слава Україні. Героям слава! Український дух це дуже сильний дух. Весь світ захопляється тим, що роблять українці. І ця чума буде зупинена цій самій країни. Російська імперія буде зупинена. В цей самой вине и борьбе. Динамит был не просто военным, он был воином. Человек очень сильного духа. Он в октябре вернулся на фронт просто после очень тяжелого ранения, на костылях еще ходя. Больше всего он переживал, что его могут отправить на военную лечебную комиссию признать инвалидом и не пустить на фронт обратно. Мы говорили с динамитом буквально за два часа до его гибели. Наш розговор закончився його фразою Україну не відомо нікому. Ми сьогодні проваджаємо останній путь наших воїнів. Це одне із кращих. Треба зробити так, щоб кожна смерть наших побратимів не залишилася просто так. Ми не віддамо ні одного клаптику нашої землі. Ми все повернемо, за все віддячимо. Слава Украине!